Слава Україні! Ми батальйон К2. Сьогодні на відео ви побачите, як противник змінив тактику з великих механізованих колон до маленьких штурмових груп. Але ця тактика також не принесла противнику ніякого успіху. Здесь ми бачимо противника, який їде на совєтському мотоциклі. Они уже начали использовать там Java, МТ, не знаю, честно, не знаю, какие модели. Поначалу мы подумали, это одиночный штурм начался, потом мы проследили за ним, просмотрели, поняли, что это приехал сапер. На спине у него всегда был с собой рэп против FPV. Здесь пехота уже начинает по нему отрабатывать с пулемета. И противник нагло, дерзко, если честно. Так, чтобы поверить, что один человек на мотоцикле перед противником по полю поедет снимать минные поля, это, ну, я бы никогда не поверил. На дистанции 600-700 метров. Это он заехал в серую посадку, в серяк между нами и противником. В дальнейшем потом начались перехваты, мы начали быстро привязываться, что командир ему командовал, выбегай быстро, срывай. Здесь видно колеи, там, где их техника шла. И, ну, естественно, мы везде закидываем, стараемся мины закидать там, где противник двигался. Его задача была выскочить быстро с колей, поснимать ТМ-ки, Тут на помощь ему еще поехали саперы. Так как был перехват, что этот первый сапер, он затрехсотился. неоднократно смотрели штурмы, как штурмуют наших товарищей из других бригад. У них были похожие ситуации, когда перед штурмом там, за 15 минут до того, как выдвигается техника или колонна, саперы так же само на мотоциклах, на баге врывались, просто банально там 2-3 минуты убирали минное поле и сразу шла колонна. Поэтому это для нас было подозрительно. Мы ожидали, что сейчас начнется большой опять массированный штурм. Штурм той же роты, уже укрепа. Пацаны смелые, конечно. Наша Утел со сбросом. 600 грамм бомбочка уже на подлете. 1-300. Это, наверное, где-то в районе полседьмого утра было. Противник не ожидал, что его так сразу дронами встретят. Сапер это всегда жирная цель, это приоритет для любого командира. Саперов всегда много не бывает, их тяжело достаточно обучить профессиональных саперов. Все эти четыре сапера домой не вернулись. Феникс на мавике отрабатывал. Так, здесь мы уже видим, как начинается штурм. Уже не было таких больших механизированных колонн, это уже, уже начались так, они по единичные мотолыги начали у нас направлять. Мотолыги, БМП, двойки. Но с одной мотолыги может человек до 20 выпрыгнуть, поэтому все равно ее надо уничтожать. училась бригадная артиллерия. хорошо обварена мотолыга. Достаточно плотно защ защитили ее от FPV. Потому что поначалу они поняли, что большие потери идут от fpv В технике у них. И идет не по стандартному маршруту движения их, у колонн. Немного начала выбирать другую дорогу, из-за этого много минных полей наших объехало. Цены с РПГ валят по ней с укрепом. Вируска десанта. Это было прямое попадание с РПГ, с Укрепа пацанчик. Зарядил прям в лоб Мотолиги. Он неоднократно, он потом еще несколько раз по ней отработает. Здесь все помнят нашу килл-зону. Так называемая килзона Мы их ждем, чтобы они туда подошли. Уже наши дроны были в небе. Мы уже ждали, чтобы они только запрыгнули в окоп. Противник не ожидал, что его так пехота жестко сразу встретит. Здесь видно, наши он, пацаны уже стоят и ждут их Сейчас включится вход наши мовиководы, наши ну, взвод ударных БПЛА для них это самый кайф здесь их вылавливать всех уже наблюдаем что есть 300 начинает один себя начинает перематывать Этот, походу, понял, что здесь удача не светит. Начинает топить. Здесь мы видим, как противник начинает маленькими группами так же само по два, по три человека стараться подтянуться в окопы. Но он уже заходил без техники, просто впрыгивал с посадок. отработал кассетой градов по нашим позициям. Начали бросать много дыма, много дыма и работать артой из-за чего поднялось много пыли, и мы начали не замечать маленькие те группы, которые выбегали с посадок. Уже начали их замечать только достаточно близко, 100-150 метров к нашим позициям. Из-за этого противнику удавалось добежать до нашего окопа и накапливаться. Того на тот момент у нас уже в окупе наличилось, насчитывалось около 10 человек противника. Из них один или два уже были 200. И один 300, насколько я помню. Это из той первой группы. Здесь он уже старается четыре человека уже начинают двигаться в нашу сторону, начинают стрелять в небо, это над ними уже висят дроны. Здесь Рот, ротный отдал команду выйти навстречу, чтобы они дальше на развилке не продвинулись. Потому что там уже наши пацаны жили, не, не несли посты, там, где еще хотя бы было безопасно, там где были хорошие укрытия. Дана была команда встречать сразу противника. Но пехота всегда у нас только ведется с дроном, только прикрывается. Никто ну, не на слух, никак не, не работает. Все работают по рациям, по командам. У ротного всегда есть свой дрон, который висит над его пехотой, и все он им подсказывает. Противник не ожидал, что мы за углом будем уже стоять ждать его. Ну, пацаны заран... немного рано кинули гранату. Надо было совсем немного пропустить за угол. Но самое главное, что не бояться. Никто не побежал, все стали, все ждали. И встретили красиво. Здесь мы видим, как начали работать сбросы по, по противнику. Это горит мотолыга, на которой приехала первая группа. И здесь мы наблюдаем, что мы пропустили момент, когда врывалась вторая мотолыга на поле. Мы ее так же самое уже начали встречать, когда она уже полполя проехала и, и до наших позиций оставалось 300-350 метров. И здесь командирам была отдана команда рассредоточить дроны. Два ночных дрона со сбросами Autel и «Мавик» работал по группе, которая двигалась у нас в окопе, по группе противника. А здесь Autel и вместе Вампир забрать вторую группу, с которой выпрыгнула с Это Эта Мотолыга подорвалась на нашем минном поле, подорвалась на ТМК. И группа высадилась в посадку, подождала пару минут и начала делать рывок к нам в сторону, в сторону нашей позиции. Здесь на видео показан вампир. Качество плоховато. Но уже противник смог зайти к нам в окоп. Несколько, несколько человек начало двигаться по брустеру просто. Уже началось сильно темнеть. Весь противник, который заходил, все заходили, каждая группа заходила с рэбом, из-за чего усложняла работу нашим дронам. Иногда их подтушило неплохо. Здесь мы видим, что часть группы противника начала на отход отступать. Ночью они, конечно, против нас, они уже ночью слабы, когда ночью выиграют только дроны. То, что ты запрыгнул в окоп, это уже ничего не значит. Еще надо продвинуться по, по нему, зачистить еще и закрепиться. Это не так легко. Все идут в сторону посадок, думаешь, мы их в посадках тоже не выловим. Этот уже и без автомата, без каски, броня висит как нибудь, лишь бы свалить.